Всем привет! Меня зовут Лера Александрина, я дизайнер интерьеров в студии «Инвестквартира». Вы видели не один наш проект с основателем Ниной Василенко, а сегодня я вам покажу наш новый реализованный проект в Москве. Мы находимся в здании 57-го года, да, та самая Сталинка с теми самыми потолками. Это здание бывшей гостиницы «Турист», а теперь здесь находится апарт-комплекс. И нам досталось в работу помещение площадью 18 квадратных метров, высота потолков чуть больше 4 метров. И плюс площадь антресоли 8,7 квадратных метров. Это проект под аренду. Наша постоянная клиентка обратилась к нам с просьбой оформить для нее 2 проекта. И мы предложили выполнить их в совершенно разной стилистике. Как вы знаете, мы очень любим использовать цвет и нетривиальные решения в интерьере. Но здесь мы вдохновлялись экстерьером дома, выполненным в духе советского неоклассицизма 50-х. И предложили строгий и торжественный черно-белый интерьер, без использования каких-либо дополнительных цветов. В то время как второй проект будет очень смелым и красочным. На такой площади нам удалось разместить прихожую, полноценный санузел, гостиную, кухню, спальню и даже гардеробную. Пойдемте посмотрим, как нам это удалось. В прихожей мы всегда стараемся грамотно организовать входную группу, грязную, как еще говорят. Для таких групп важно наличие места для текущей обуви, открытой вешалки, большого зеркала и пуфа, чтобы удобно одеться, обуться, посмотреть на себя перед выходом и нигде не натоптать. Для организации хранения в прихожей мы выбрали шкаф Kimball от Divan.ru. Это отличное решение даже в небольшом размере для такой площади. Сейчас хочу рассказать об одной интересной особенности нашего проекта. Это достаточно сложное по конструктиву перекрытие для антресоли. Высота потолка на антресоли у нас переменная. И вот почему. Нам было важно сохранить комфортную высоту как в санузле, так и на антресоли. И так появилось наше трехъярусное перекрытие. Мы комфортно входим в апартаменты. Над нами самая низкая часть антресоли, отданная под гардеробную. В санузле у нас достаточно высокий потолок, а над ним зона кровати. Переходя в более низкую часть прихожей, над нами будет расположена зона входа на антресоль с лестницы. И там в полный рост спокойно может стоять достаточно высокий человек. Одна из интересных фишек нашего проекта – это, конечно, колонна в гостиной. За счет своего черного цвета она работает сразу на несколько задач. Подчеркнуть высоту потолков своей графичностью, стать точкой притяжения внимания в гостиной и аккуратно спрятать в себе пятно телевизора и камина. Колонну мы выполнили из гипсокартона с нишами и декорировали молдингами. Камин у нас Планта, купили мы его на Озон. На полу у нас ламинат с рисунком французской елочки от производителя АГТ. Лестницу наша заказчица уже не первый раз изготавливает индивидуально со своими строителями под каждые апартаменты. Поэтому будьте уверены, эргономика лестницы проверена опытом. Отвечу на самый популярный вопрос: а где же перила? В этом проекте лестница достаточно комфортная для того, чтобы попасть на второй этаж. И мы решили дать ей дополнительную функцию, а именно размещение ваших гостей. Если бы здесь были перила, вот так бы мы уже тут не сели. В этих апартаментах у нас абсолютно роскошное окно высотой около 3 метров. Такому окну требуется не менее роскошное оформление. Для этого мы выбрали интересную комбинацию из черных молдингов и атмосферных постеров. Легкий тюль на абсолютно роскошном подхвате завершает этот образ. И плюс в качестве технических здесь скоро появятся рулонные шторы. Под окном мы разместили столешницу, которая выполняет роль одновременно обеденного и рабочего стола. Благо, толщина стен и глубина проема это позволяет. Столешница под окном и на кухне у нас от фабрики Кедр в декоре Штейн. Стулья полубарные Деймон от Stool Group. Хочется отдельно рассказать о постерах у окна. На самом деле никакие это не постеры. Вы не сможете купить такие на маркетплейсе или где-то еще. Это специально подобранные изображения фотографий, которые стилистически подходят нашей концепции. Далее мы их откадрировали под нужный размер с учетом паспорту. И только рамки для них мы купили на маркетплейсе. Таким образом, такой декор будет индивидуальным и персональным и не встретится больше ни в одной квартире. История черных молдингов продолжается у нас и на потолке, завершая эту композицию и объединяя пространство.
Декор стены за диваном симметрично повторяет раскладку молдингов на колонне и дополнен популярным зеркалом из Икеа в цвете состаренного серебра. Это зеркало давно дожидалось своего часа в гараже у Нины Василенко и наконец-то обрело себе достойное место. Зеркала вообще отлично работают в маленьких помещениях. Всегда рекомендую использовать их как часть архитектурных форм, чтобы раздвигать и усложнять пространство. Над диваном долго думать не пришлось. Нам идеально подошел вариант от Divan.ru в ткани Velvet Smoke. Он отлично вписался по цвету и стилю, очень комфортный и плюс имеет дополнительное спальное место. А что еще нужно от дивана? Ковер стилистически замыкает зону гостиной, выглядит потрясающе, а стоил меньше 5000 рублей на Озоне. И последний штрих для любой гостиной группы – это, конечно, журнальный столик. Подходящий для нас мы нашли на Divan.ru. Несмотря на свой размер, меньше 170 сантиметров, кухня наполнена всей необходимой техникой. Здесь есть варочная поверхность, холодильник под столешницей, посудомойка, микроволновка и даже место для рабочей поверхности осталось. Хочу отдельно обратить ваше внимание на цвет этой кухни. Несмотря на то, что кажется, что черный цвет маркий и непрактичный, за счет рисунков и фактур материалов на фартуке и столешнице мы добились того, что уход за такой кухней будет более легким, чем, например, за черным глянцем. Производители кухни мы порекомендовать вам не готовы. Мы остались недовольны ни сервисом, ни сроками. Увы. Разнообразный сценарий освещения – залог комфорта в помещении. Свет действительно может творить чудеса с пространством. Центром композиции освещения, конечно, является наша люстра. Кроме того, на потолке у нас есть две независимые линии верхнего освещения, которые позволяют управлять количеством света в помещении по своему усмотрению. Также мы здесь тщательно проработали средний свет. У нас есть камин, настольные лампы, бра и даже свечи можно зажечь. Спальное место на антресоле у нас решено ортопедическим матрасом от Divan.ru. Плюс мы выбрали стеновые мягкие панели в качестве изголовья. Это достаточно часто используемый прием, который позволяет оформлять спальную зону на таких небольших площадях. В целом здесь можно было бы еще поставить, например, основание без ножек или полноценную даже кровать, но тогда мы бы забрали еще больше высоты у антресоли и было бы менее комфортно ложиться на кровать. Поэтому мы приняли решение оставить здесь только матрас. За счет того, что матрас все-таки весит не пару килограмм, да, имеет достаточно приличный вес, проблем с тем, чтобы он перемещался по подиуму, не будет, поэтому за это можете не переживать. Все достаточно устойчиво, безопасно и комфортно. А самая основная фишка нашей антресоли, конечно же, кроется за моей спиной. И это полноценная гардеробная, которую вы никак не ожидаете здесь встретить. Гардеробная состоит из 3 секций шириной по 600 и глубиной 450 мм. Этого достаточно для того, чтобы разместить как вещи на плечиках, так на полках и даже 2 корзины у нас там есть. Наша заказчица не первый раз использует такое решение в подобных проектах. Людям нравятся такие гардеробные, несмотря на их компактный размер и высоту, потому что любое хранение лучше, чем его отсутствие. Кроме самой гардеробной, линия фасадов закрывает еще дополнительно сантехнический короб и лючок доступа. Таким образом, получается ровная единая линия без каких-то дополнительных углов. Площадь санузла всего 2,6 квадратных метра. Однако, благодаря правильной планировке и работе с геометрией объема помещения нам удалось поместить здесь все необходимые функции и даже стиральную машину с сушкой. Кроме того, эта стиральная машина у нас даже не под раковиной стоит, а под дополнительным хранением. Для отделки санузла мы выбрали сочетание черного и белого мрамора без каких-либо вкраплений. Если белый мрамор мы нашли достаточно легко у производителя Лапарет, то вот черный мрамор достаточно сложно было найти в необходимом рисунке без вкраплений дополнительных цветов. И такой нашелся у производителя Primavera. Зона раковины полностью оформлена зеркалом. Это добавляет и глубины, и объема этому крошечному помещению. Небольшой лайфхак. Под столешницей мы разместили полотенцедержатель, который позволяет не только удобно разместить полотенце, но и скрыть коммуникации. Наш излюбленный прием – это делать санузлы больше похожими на комнаты, чем на технические помещения. Для этого мы используем нетипичные предметы для санузлов. В этом случае, например, мы использовали бра для спальни в качестве подсветки у раковины и постер над инсталляцией.
Работая над этой квартирой, нам хотелось передать особую атмосферу строгой и торжественной эстетики, где захотелось бы провести время наедине с собой, с книгой или за неспешной беседой. И кажется, нам это удалось в полной мере. Делитесь своим мнением о нашем проекте в комментариях. Подписывайтесь на наши соцсети, где мы каждый день делимся классными фишками в мире инвест-дизайна, и на канал Divan.ru. До скорых встреч!